«Стук в дверь» режиссера М. Найта Шьямалана по совместному со Стивом Десмондом и Майклом Шерманом сценарию, основанном на книге Пола Тремблу. Во время отпуска девочка и ее отцы взяты в заложники вооруженными незнакомцами, которые требуют, чтобы семья сделала выбор, дабы предотвратить апокалипсис. Каждый раз, когда в кино выходит новый фильм М. Найта Шьямалана, я так волнуюсь. Он сформировал меня как режиссера и во всех отношениях вдохновляет меня как зрителя, который продолжает ходить на его фильмы. У меня коллекция корешков от билетов. Как вы знаете, его фильмы для меня многое значили, поэтому я был взволнован. «Стук в дверь» показывали в кино вчера вечером, что было очень удобно. Этот фильм показался полнометражным эпизодом «Сумеречной зоны», одного из лучших сериалов, который часто брал нескольких персонажей, помещал их в одну локацию и заставлял разбираться с чем-то странным и необъяснимым. Мужик по имени Леонард, которого играет Дэйв Батиста, приводит с собой 3 человек и пытается убедить 2 парней в чем-то нереальном. Когда ты приходишь в чей-то загородный дом, приводишь с собой каких-то странных личностей за маленькой девочкой и рассказываешь всякие безумные вещи, то что ты ни делай, всегда будешь выглядеть сумасшедшим. Это то, что мне понравилось больше всего. То, что они должны попытаться доказать 2 парням и девочке, что это реально и вот-вот произойдет. В то же время одолевают сомнения, слишком много совпадений, которые слишком удачно сложились, чтобы казаться правдой. И ты ставишь себя на место отцов и говоришь: «Я на это не куплюсь». Положительный момент — это лучшая игра Дэйва Батисты на сегодняшний день. Он мне нравится как актер. Я смотрел все его интервью, и все, кто с ним общался, рассказывали мне, что он отличный чувак, но также он очень талантлив, и очень хорошо видно, что он работает над своими навыками. Он великолепен в таких фильмах, как «Дюна» и «Бегущий по лезвию 2049». Он великолепен в роли Дракса, но эта роль совсем другого плана. В нем чувствуется скрытая печаль, поэтому это мой любимый персонаж из всей четверки, пришедший в дом с рассказами о грядущем апокалипсисе. Никто из них не хочет там быть, и видно, что каждый из них ужасно боится. И они не хотят делать то, что, по их мнению, они должны сделать. В результате персонажи становятся глубже, и за каждым из них скрыто так много. И Батиста реально выбивается из этой колеи. Но Джонатан Грофф и Бен Элдридж без всякого сомнения удерживают повышенный уровень интенсивности, страха и беспокойства на протяжении большей части фильма. Я о том, что эти парни в основном в первые минуты фильма отдыхали и весело проводили время со своей дочерью. И вдруг бац, и им приходится выбирать дальнейший путь — сражаться или бежать. На протяжении всего фильма они действительно чертовски хороши. Я никогда раньше не видел Бена Элдриджа, и я с удовольствием посмотрю с ним еще что-нибудь. Он фантастичен, но Джонатан Грофф также был хорош. Я должен представить кое-кого еще. Это юная актриса, которая исполняет свою первую роль в образе их дочери. Ее зовут Кристен Цуи, и перед ней была поставлена серьезная задача, потому что это ее первый фильм. Без сомнения, это ее первая большая постановка. И ей приходится находиться на съемочной площадке в компании с 4 актерами, которые кричат, визжат, плачут, делают другие разные вещи, а она абсолютно хладнокровна. Я поражен ее талантом. Я думаю, она просто великолепна. Но, честно говоря, в конце концов, на меня большее впечатление оказало то, насколько хорошо снят этот фильм. Невероятно. Все было снято на 35-миллиметровую пленку, использовались старые объективы, кадры получились анаморфными. Вы правда можете почувствовать этот фокус. Это выглядит так здорово и применяется так много впечатляющих операторских приемов в небольшом пространстве. Движение людей снаружи, внутри, изменение обстановки с помощью освещения. Все это выглядит очень органично. Вы можете сказать, что оператор был очарован этой историей и этим местом, и сделал все максимально визуально привлекательным, насколько это возможно. Точно так же, как и в любом фильме, который я когда-либо видел, есть вещи, которые я бы изменил. Есть диалоги, которые, по моему мнению, стоило бы обрезать. Последняя часть была самой лучшей, и в некоторых моментах отдельные вещи получают объяснение. Хотя я думаю, в объяснениях они не нуждаются. Было бы лучше, если бы этого не объясняли. Но концовка — это высший уровень. Мне понравилось смотреть этот фильм. 100 минут пролетели очень быстро, даже отличная шутка про свидетелей Иеговы в этом фильме показалась мне такой реальной и личной, как будто я снова свидетель Иеговы и прошел полный круг от просмотра фильмов М. Найта Шьямалана до желания снимать самому, сорваться к чертовой матери из дома, снимать свой собственный фильм.
а потом посмотреть новый фильм Шьямалана «Шутка про свидетелей Иеговы». Это был самый полный круг, который я прошел во время обычного киносеанса. Я с нетерпением жду возможности посмотреть фильм снова. Если вы, ребята, его посмотрели, надеюсь, вам понравилось. Если вам понравилось, то жмите прямо сюда и смотрите во все глаза.